Шановные войны, дорогой мой Мариуполь, второй год мы на этой площади празднуем День освобождения Мариуполя. Мариуполь очень важен для Украины, поэтому второй год мы здесь, и для нас это значимая дата. Этот город изменился, этот город, этот город будет расцветать, город промышленников и людей с честью, город от которого очень многое зависит в этой стране, и от позиции которого очень много зависит в этом непростом противостоянии, которое мы сейчас переживаем. Сегодня, в этот день, мы должны и обязаны вспоминать тех, кто освободил этот город от банды, тех, кто защищал его, тех, кто провел Широкинскую операцию в непростой момент, когда в Дебальцево вошли бои, тех, кто принял это решение непростое, рискованное, для того, чтобы отодвинуть боевую линию от Мариуполя. И сегодня мы здесь. Сегодня мы вместе с нами говорим. Наш Мариуполь солнечный, с прекрасным будущим, с воинством, которое его защищало и будет защищать. Всех поздравляю. Сегодня здесь мы в основном для воинов и для нескольких офицеров вручаем специальный знак за освобождение и оборону Мариуполя. Я думаю, это для каждого из вас очень важно, чтобы мы понимали, это точка отсчета, точка отсчета в будущее, точка отсчета к счастливой жизни. Всех поздравляю и хочу передать слово одному из командиров, который командовал операцией по освобождению Мариуполя одного из командиров, который возглавлял операцию по Широкина. Сейчас народному депутату Андрею Белецкому. Я счастлив, искренне счастлив, что мы подарили этот праздник городу. Потому что это праздник города. Это праздник мирного неба, мирного труда. Это праздник в первую очередь горожан. А для солдат, для бойцов, сегодняшний день это не праздник. Это строевой смотр. Чтобы мы показали, что мы мускулистые, мы голодные, мы мотивированные, как и два года назад. Мы готовы. Мы пойдем вперед рано или поздно и возьмем свое. Вернем Украину украинцам. Я запомнил только три вещи от Мариуполя, которые у меня отпечатались. Первое, это когда на греческой работала зушка, взрывались гранаты, стреляли РПГ. Парень со второго этажа соседнего дома вышел с украинским флагом и кричал «Ребята, спасибо!» И шел бой. Я помню вторую ситуацию, когда мариупольцы вышли с нами на Широкиной, помогали строить окопы, приносили еду и вещи нашим ребятам, чтобы они действительно остановили тогда, в сентябре, русского оккупанта. Я помню третье, когда на Восточный прилетели Грады. И я помню, когда мариупольцы, те самые азовцы, помогали ранеными, вытаскивали людей из домов. Я помню, среди этих домов, когда бегали ватники и кричали, видите, это хохлы вас стреляют. И мы знали, что... И с ними уже, знаете, как никогда не закончишь. Это вата в голове. Но я вижу, как сам Мариуполь стает действительно украинским, и люди видят правду. Спасибо вам за поддержку Азова и спасибо за поддержку нас. Слава Украине! Бахмутского отдела полиции, главного управления национальной полиции в Донецкой области. Ценным подарком имени Верховной Рады Украины нагороджуются Молодцы лайки лейтен... Сегодня мы вручаем эту награду, эту за знаку за, хиснику, за защиту и оборону Мариуполя. У нас иногда разные взгляды бывают. У нас иногда не сходится точка зрения. Но чем патриот и настоящий украинский политик отличается от пустомели? Тем, что когда начинается проблема в стране, когда наступает лиха никто не думает. Они идут вперед, и защищают державу. Я первый хочу вручить сегодня цувезнаку генералу Абруськину. Жесткому, настоящему, умеющему поставить за себя и за город. мы сегодня приняли решение, сегодня два красавца КРАЗа, не только сертификаты, ключи от ДАМО национальной полиции для вашего блага. У нас сегодня уже второй год а, марш-парад в честь освобождения. Мариуполя. Сегодня здесь были все подразделения, которые принимают участие и принимали участие в защите, обороне Мариуполя и в его освобождении. Это начиная от подразделений Национальной гвардии и э, тогда батальона МВД, а сейчас полка Национальной гвардии АЗОВ, пограничников, спецподразделений Донбасс, Днепр. 30-57 нашей воинской части, войск, полицейских, все те, кто и сейчас берегут Мариуполь. Для нас это не только символ, для нас это очень важный момент. И отдельно хочу сказать, мы не ослабили бдительность, мы наращиваем свои силы для того, чтобы даже не было намека на то, что враг может подобраться к Мариуполю. Для нас была важна не как символ, а как функция прямого действия операция по Широкина. Когда силами Национальной гвардии и подразделения АЗОВ мы отодвинули Мариуполь от линии огня. И нас важно и сейчас. Для нас важно, чтобы Мариуполь развивался как мирный город, быстро прогрессирующий. Потому что для нас Мариуполь очень ценная и важная часть Украины.